Здравствуйте, друзья! Хочу рассказать вам о новой модели держателя ноги носового электроякоря. В сборку входит держатель с эластичным прижимом, адаптер с шаровым соединением и замком с боковым Т-болтом. Конструкция держателя состоит из захвата, в котором помещается нога электроякоря, и эластичного прижима. На внешней части захвата предусмотрены выступы для фиксации прижима. Шлицевое соединение между держателем и адаптером, укомплектована пружиной и шайбами со шлицами 7,5 градусов. Положение наклона фиксируется с помощью шестигранной ручки гайки. Кроме шлицевого, в сборку также предусмотрено шаровое соединение, позволяющее пользователю удобно настроить положение аксессуара. Сила сжатия сферы регулируется двухгранной пластиковой ручкой. Благодаря замку с боковым Т-болтом конструкция легко фиксируется на профиле степазом. Для этого болт нужно завести в паз катера, переместить аксессуар в удобное место и закрепить его с помощью ручки гайки. Основные детали изготовлены из армированного стекловолокном полиамида. Захват и прижим из полиуретана. Я лично гарантирую вам качество продукции, произведенной компанией Борика, потому что я являюсь ее создателем, идейным вдохновителем и активным пользователем.